Ya, tata na ni ngaji mula ni ci camdu gortang gadin habya magum tang ani de cinje sindu te tajab sare ani di jela ni cirang de asigere indusia na jang ngatu ani ci ta giba tang ma giba bondi ko ani cingmo chu ci ci na se ge do ani de na ani ta giba tang ma giba ja na ngatu ani namje na ani namba 상지 쉬에나 린지시아니 리등 지버시아디아니 조치네니 송구요리 자와 탐지 리라 그시네니 인데레치 송구요리. И сегодня мы говорили немного о прибежище, очень кратко, также говорили о тексте «100 богов Тушита». И сейчас, так как меня попросили сказать немного о 10 добродетельных и недобродетельных поступках, я хотел бы об этом сказать. И вы знаете, что Будда очень подробно дал учение о карме, о законе причины следствия. И как раз таки в этом разделе о карме много говорится о добродетели и недобродетели. 기와 지마게 리근 지베레 가리르세야나 때 지금 잠자 요리 기왕고마 사주가 아닌 리근 지베 요리 아 기와 딜라 사르타 사주 어딘다 요리 마음반이 상ger 어딘다 요리. В учении говорится о том, что вот то счастье или страдание, которое мы переживаем в нашей жизни, оно является результатом накопленной или совершенной нами же кармы. Это может быть карма, которую мы совершили или накопили в прошлых жизнях. Это может быть вновь созданная, так сказать, свежая или новая карма, которую мы создали в этой жизни, как бы ближайшее к этому периоду время. Но мы должны хорошо понимать, что счастье или страдания, которые мы переживаем в своей жизни, это результат кармы. संस्कृतियाना कर्मा से के दुआ नहीं गाजो लेसियादे लेका चिवाला कोगो योरे यानी ता लेका यपोची चियाना जीव यपोची योंगो योरे लेका दुचा चियाना जीव दुचा ची योंगो योरे ते गानो ची 추가 가차 말이야니 다가랑 추 필름 문행핀치나 다가랑 와 아니 리가 약보치야 당하니 삼바 잠보고네 리가 약보치야는 지ව 약보 용고요래 아 리가 두차치야는 지ව 디초가네 지ව 등이 용고요래 무기와 용고요래 어디에 내가도니 다 디가니 용고요래. Когда мы говорим о карме, то на тибетском карма звучит как слово «ле». Также «ле» переводится как «действие». И здесь говорится о том, что если мы совершаем благие деяния или действия, или, можно сказать, хорошую работу, то тогда мы получаем хороший результат. Если мы совершаем негативные действия или деяния, то мы обретаем негативный результат. Мы должны понять закон определенности кармы. 리게바당 먹이와시고 네나 아니 리게바당 먹이와가 니 지버리스 아니 지버 상마도 아니 가도도 아니 단다디 기보야니 미친데라 기보야나 디 리게바스가야 근 지버 안디 디와 용고요레스 단다가 미친데라 기보미야 셈 기보미야 당 아니 가리가 강이요나 디 리먹이와치 사니 아니 가난도 아니 디 두니에 당 아니 두조 용고요레스 딘다인디 아니 지 종망보나 아 송구요아래 아니 리게바당 리먹이와가 니 지버가 소소니 지버 데드긴 jungu요아래 데라인디 아니 지버 데드긴 제야나 아니 리게와 리 아니 약보치 сая текачимбор 송구요레스. И существует несколько видов кармы. Но вот можно выделить как бы два вида кармы, можно так сказать. Это благая или добродетельная карма и недобродетельная карма. Если мы встречаем в своей жизни страдания, какие-то проблемы, сложности, трудности, то это результат накопленной нами же негативной кармы. И если мы в своей жизни встречаемся с счастьем, какими-то счастливыми переживаниями или моментами, то это результат позитивно
накопленной кармы. То есть, когда мы говорим позитивно накопленная карма, под этим подразумеваются благие действия, добродетельные действия. То есть, если мы совершаем добрые поступки, добрые деяния, то результатом этого будет счастье. Если мы совершаем негативные поступки, то результатом этого будет страдание. И в учении говорится о 10 недобродетелях или 10 негативных действиях, совершенных на уровне тела, речи и ума. Существует 4 деяния, негативных деяния речи, которые мы совершаем, и вследствие этого накапливаем негативную карму. Это значит, ложь, злословие, грубая речь и пустая болтовня. Выделяют 3 негативных действия на уровне тела. Это, во-первых, убийство. Здесь имеется в виду отнятие жизни или лишение жизни другого живого существа или собственной жизни. Затем сюда относится воровство. Это под этим подразумевается, когда вы берете вещи, которые вам не принадлежат или не были вам даны. И третий вид негативного деяния на уровне тела – это значит, прелюбодеяние. Под этим понимаются разные виды сексуальной распущенности. И 3 негативных действия ума сюда относятся прежде всего это алчность, злонамеренность и ложные взгляды. Под алчностью понимается вожделение. Например, когда вы хотите обрести какую-то вещь, когда вы, например, не можете купить какую-то вещь, но вы постоянно о ней думаете, из-за этого расстраиваетесь, ну и так далее. Второе негативное действие ума – это злонамеренность. Под этим понимается желание принести вред, например, другому живому существу. При этом могут быть использоваться различные изощренные, очень такие хитрые способы, например, завладение деньгами другого человека, как бы желание принести вред этому человеку и так далее. И третье негативное действие ума – это значит, ложные взгляды. Под ложными взглядами понимается
например, когда вы вроде бы считаете себя буддистом, и в то же время вы не верите, например, в то, что существует Будда, существует три драгоценности, когда вы не верите в закон кармы, причинно-следствия, или вы не верите в четыре благородные истины, то вот это есть примеры ложных взглядов. Контракты магиви лисиати, они кари намана, они магивили, та они нгапа магива си, ичи магива сум, ичи магива сум, они думи чудиена, ли кари чичиана, куранган дживола, инчи бета чубу мячи, там сим чубу мячи, там они дживо, дучачи юма, они та Вот таковы 10 недобродетелей. 3 на уровне тела. Еще раз, это убийство, воровство, сексуальная распущенность. 4 негативных действия речи – это ложь, злословие, грубая речь, пустая болтовня. 3 негативных действия ума – это алчность, злонамеренность и ложные взгляды. И результатом этих 10 недобродетелей является страдание, является то, что делает нас несчастливыми. Противоположное этому является добродетель. То есть противоположное недобродетельному является добродетель. Прямо противоположное. Например, если мы возьмем 4 негативных действия речи, то вот 4 прямо противоположных действия вот этим, то есть когда вы не лжете, когда вы не злословите, не вносите раздор в отношения других, когда вы не используете грубые слова, не ругаетесь, когда вы не тратите время на пустую болтовню, вот это есть то, что относится к добродетельным деяниям. Дига наминг дживала маумбане ани сосо та маумбайна киван дина кива чимайна азо ампе зиг азо ани зиг лангсо ани песи зипото ду япо кеньембу намбан зиу вот тенага пе мисуга таяна пе йитонгwa ампе вот тенда ниниwo ани тенда юнгуйорис. Например, если вы не грубите другим, если вы не ссоритесь, не ругаетесь на других, не клевещете, а наоборот стараетесь говорить приятные для слуха слова, стараетесь как бы не вызывать раздор своими словами и так далее, то результатом этого будет счастье, которое вы будете переживать или в этой жизни, или в последующих жизнях. Например, вы обретете хорошую, прекрасную внешность, у вас будет очень мелодичный голос, и ваша речь будет приятной для других. Это результаты вот этих позитивных действий. 미치 세나 아니 디가 네 나밍 디가 지분 남바 가리 용 거지나 맞았다 지 아니 남바 상지 중에나 코란이 심제 냐라 원데나 니치 그래지 둥일 항상 아니 내가 용야가 니라 지그래 땅 아주 아니 추가 같이 마실라 지는 지긴 랑거 같이 셔나 코란 미세가 나니고 코란 춤캉아게야 코란 아니 타나 아니 코란 양나 집주는 용아 양나 속고자 속은 누구와 코란 속좀 보야 뭐 된다가 지분 남바 용도 И таким образом мы должны совершать 4 добродетельных действия речи, которые являются прямо противоположным 4 недобродетельным действиям. И что касается 3 негативных действий на уровне тела,
если, например, мы совершаем убийство, отнимаем жизнь, например, у какого-то другого живого существа, то следствием этого, в силу кармы, будет являться, ну, во-первых, рождение в мире адов, где очень сильные страдания. Во-вторых, этот человек прямо результатом убийства, уже как бы мгновенным результатом будет то, что он попадет в тюрьму, ну, и так далее. То есть вот со стороны правоохранительных, скажем так, органов, да, это уже следствие этого убийства. Второе, это то, что его жизнь будет короткой, ему постоянно будут в жизни, из жизни в жизнь, у него будут как бы возникать ситуации, угрожающие для его собственной жизни. Это одни из результатов совершения убийства. 다 소초베 아니 디가 남행게나 안타 나와상지지나 냐라 지가리 시기오레 드니 아니 쿠란이 친딜라 아니 코밀리 미그즈 본도야나 아니 미가 아니 렌트와이나요 고 베무치 통통 베무치 통통 데라 쳔베오레 드니 날 나자 몽보 쳔베오레 칠라 파르칠베 몽보 오 딘다치 용야 아니 딘다가 아니 가나도 아니 Если кто-то совершает убийство, то Ген повторяет, то для этого человека, во-первых, результатом будет рождение в аду, рождение в низших мирах, где много страданий. Также, если он родится даже человеком, то его жизнь будет короткой, он будет болеть, испытывать различные болезни, страдания, физические страдания, и у него будут как бы препятствия для продолжительности его жизни. То есть различные внешние и внутренние препятствия постоянно будет он переживать в своей жизни. Вот и на Индии они такие они лигн живосиаты чумазава, они лигн живосиаты они сосы лигебачсиана сосо ранги нянго говори, дикбачсиана сосо ранги нянго намато не дикбачни кулания, они мижамба кундуа, яна мижамба они 파 아니 가서 다 트랜스포트로지야 딘다 아니 딘다 요아 말이 아니 딘네 란도아 어 딘다 요아 말이. И, во-первых, вы должны понять также два важных момента учения о карме. Это то, что однажды созданная вами карма, она не исчезнет, пока вы не испытаете результат этой кармы, если вы не применяете противоядие. И второй момент, что вы никогда не встретитесь с кармой, которую не создали сами. Все, что с вами происходит в вашей жизни, это результат ваших собственных деяний. Никогда невозможно испытать результат, совершенный другим живым существом. Все, что вы встречаете в жизни, это результат ваших собственных действий. И вот этот важный момент, что совершенное вами негативное действие, результат его никогда не исчезнет, если вы не используете противоядие. Он проявится. Такова природа кармы, вот этого закона причинно-следствия, что, еще раз учитель повторяет, что однажды созданная вами карма, она не исчезнет, вы обязательно будете испытывать результат созданной вами кармы, и вы никогда не испытаете результат как бы той кармы, которую вы не создавали. Все есть результат ваших собственных деяний. 통치 용절kel리 기니 용절kel리 젠장나 렌장 젠데 용절kel리 달리 망부여다 이나 아니 뒤나 아니 데라치 송고 다 기니 용절스 아니 통치 용절스 다 당보에나 통치 용절 조치에나 통치 용지 리 조치에나 아디 아니 다 무신디가 무지 아니 디가 다 치토라 소소 아니 루총총 갑라 아니 갑리 잡네 아니 페지 법용 당도 야포치 법정 약보치네 아니 디지온이 다 무지개 체간다 지금 로스임 주집진이 좀 리카야 보자 아니 배지 아니 디가 아니 지버가 아니 소소 아니 리카지 법정 지준 디가 지버가 소소 아니 리카야 보자 자 아니 포고당 아니 도 약보차 근데 얘라 통치 용적을 리세기 요레스. И есть разные виды кармы, мы сказали, есть вергающая карма, есть вергаемая карма, есть осуществляющая карма, осуществляемая карма и другие виды кармы. Ну вот пример кармы.
Если, например, например, возьмем молодого человека, который начал обучаться, и он очень быстро постигает знания, очень хорошо учится и быстро прогрессирует, то это результат как бы накопленной им в прошлом кармы. И вот эта карма, то есть можно подразделять жизнь, та карма, которая проявляется как бы в первой половине жизни, та карма, которая проявляется в завершении человеческой жизни. Вот для этого молодого человека как бы считается благоприятной, позитивной его собственная карма как бы в первом периоде жизни. То есть он хорошо учится, он быстро постигает знания. Вот этот вид кармы для этого мальчика, она позитивная. Но вторая половина жизни также она не обязательно будет вот хорошая, она может быть и другой. То есть вот эта вергаемая, например, карма, это та карма, которая вот вергает, например, в будущее рождение, там, например, неблагоприятные рождения, перерождения и так далее. Вот, например, примером вергаемой кармы, вергающей, вернее, кармы является, например, человек, который совершил убийство. Вот мы сказали, сразу проявится негативный результат, его посадят в тюрьму. Ну, рано или поздно его посадят в тюрьму. И вот это уже есть также результат вергающей кармы, который быстро проявляется. Результат кармы может проявляться в течение этой жизни, текущей, в течение следующей жизни или в течение последующих, даже несколько последующих жизней. И некоторые думают, совершая негативные поступки, ну вот я вроде бы совершил какой-то грех, ну вот я живу уже, там прошло много лет, и вроде бы я не чувствую результата вот этой кармы. Вот эти люди, они ошибаются. Просто здесь говорится о том, что иногда результаты негативных деяний проявляются не в этой жизни, например, а в следующей или через жизнь. Но они на 100% проявятся. Поэтому говорится о том, что вновь как бы созданная карма, она не исчезает. Вот некоторые люди, они часто видят в жизни такие примеры.
Вот, например, есть люди, которые очень верующие, у которых добропорядочное поведение. Они не воруют, не лгут, не совершают каких-то греходеяний, недобродетелей. То есть ведут праведный образ жизни. И в то же время, то есть в соответствии с дармой, но в то же время они болеют, у них там нет денег, например, они бедные, у них много трудностей по жизни. И существует другая группа людей, которые воруют, грабят, совершают различные грехи, и в то же время они богаты, успешны, все у них вроде бы в достатке и так далее. Почему это возникает? Вот некоторые, не понимая закона кармы, начинают задавать такие вопросы. Ну, что-то, наверное, не так говорят учителя про карму, что-то здесь не состыковывается. 되게 미 약보당 아니 미 남진 셈바 정보 되게 아니 집에 되게 딩에 연구요 말이지. 그랑 지앙고마 아니 고마치가 리된다 싸가져 버려지. 니긴 집에 때 단다 지완딜라 아니 그 아니 배지 셈바 좀 같이 지야나 그랑 나자 용화야 당 그랑 아니 배지겠다 주반주르도 좀 야 차야 돼. 지앙고마가 아니 약보지요 말이지. 뒤에 그랑 아니 집에 때 아니 단다 아니 연구요. 다가 나진 게 아니 단다가 아니 미 두자치니 주반주리 yapıyor kumajam니 kumalani 주반주리 yapıyor kuran tandaga ni kumajabyu tigin jibuga yapu yungyo amaris tigi yapu yungyo amari kya ngoma kuranga ni sonam sagyore kuranga yang yapu chiyore ani diga ni longji ku kurang yungor mato tandaga mika thonsala kurang kumajabyu ku pechaga ni zogyo ayna ngaji mika thonsala te na ina ndem chagyo amaris kya ngoma ga ni dirachima ko tanda kumajabyu tang ni diga ni jibati jini yang 다 통치용제나 고양나 그 송강한 루고야나 예 좀바 송강한 루고야나 영나 고도와치니 아니 디지와 다 기완딜라 마마나야나 기와지마 고방고 차야당 뭐 내가 연구요리. И здесь дается такое объяснение, что мы сказали, есть характеристика кармы, которая называется определенность кармы. То есть если вы совершили добро, вы получите как результат счастье, если совершили негативный поступок, вы получите как результат страдания. И вот это есть характеристика кармы, которая называется определенность кармы. И вот в этом случае примеры двух групп людей. Первое говорится о том, что почему вот эти люди, которые добропорядочные, в то же время неблагополучные с точки зрения материального благосостояния и так далее, нет удачи, болезни их сопровождают, это говорит о том, что в прошлых жизнях они совершали негативные действия и сейчас испытывают результат. То есть вот эти страдания, которые у них возникают, на самом деле это результат их собственных негативных деяний в прошлом. И наоборот, те люди, которые сейчас воруют, грабят и так далее, они переживают, почему успех, материальное благополучие и так далее, потому что они накопили заслуги в прошлых, опять же, жизнях. То есть в прошлом они совершали добрые поступки и так далее, и как результат сейчас испытывают успех и благополучие. Но для будущего, вот для этих людей, которые в нынешней жизни грабят, воруют и так далее, для их будущее будет выглядеть в негативном свете, потому что они будут испытывать страдания. И эти страдания могут начать проявляться уже в этой жизни. Например, если они грабят, убивают, то уже в этой жизни проявится вергающая карма, они попадут в тюрьму и так далее, и последует ряд страданий уже в этой жизни. А что говорить о будущих жизнях, то они сейчас, совершая негативные поступки, закладывают уже причины будущих сильных страданий. Та группа людей, которая в этой жизни, наоборот, ведет добропорядочный образ жизни, они закладывают причины своего счастья. То есть таким образом есть разные виды кармы. Вы должны понимать, есть, мы сказали, вергающая карма, вергаемая карма и так далее. Вот здесь говорится о той карме, которая вергает, например, следующую жизнь, следующее рождение.
Вот мы сказали, что карма может, результаты кармы могут проявиться в этой жизни, могут проявиться в следующей жизни, могут проявиться через несколько жизней. А вот та история, которую я вам рассказывал про домохозяина Пета, вот про этого дедушку, который хотел стать монахом, эта история показывает, что карма может, ее результат проявиться через много-много перерождений. Вот тенага тангананду аничи геватиана та мгевага не та лимгакали мгева чуте пангни ани та гевачула гюря гевачула гюрати ngaду ани та чи 추가 같이 말이지 마론 지탱가 nga도 미 야르 마론 저니 미기 치츠코나 미 야르 좁아 상보시 지고고요나 인치미 아닌데 다 적진람나 미 말어버와 아니 진말 가사다 미 가차 두차시 소담당 아니 데라치야는 미 말어버와 오 딘다가 아니 베지 다가는 납심 노심 녹다 온 데라가 아니 셈바득치야신 데라는 가랑도 움직되네나 미 말읍스거와 야쿠가 춤당하나 움직여 말와 오 데나제 아니 가랑도 아니 다제 리게나 아니 소초엔 킨치나 야쿠가 춤이와리 아니 구마킨 킨치나 야쿠가 춤이와리 아니 가르소다 적지 마르켄다 가르사 소치 마치 마상교 아니 베지 로임 자임 당킨치나 야쿠가 춤도 야쿠가 춤당하나 지금도 아는도 아니 취가 같이 마시다지네 야쿠가 춤 아는도 아니 베 어디라이나 아니 취당 쓸 강내나 문팀바리 디나인디 아니 디 틈바는 그zul라 기와 추스기 와리스. И вот наша основная задача в нашей практике, буддийской практике, это отбросить 10 негативных поступков на уровне тела, речи и ума, и наоборот принять в качестве вот пути в своей жизни совершение 10 добродетельных поступков тела, речи и ума. И вот этого мы должны добиваться. И мы должны хорошо понимать, что вот нам в жизни с точки зрения буддийского учения нужно практиковать добропорядочное поведение. Что значит добропорядочный человек? Это тот человек, который не лжет, не, например, прелюбодействует, не убивает, не вносит раздор там, в ряды друзей, там, каких-то других людей, ну и так далее. То есть не совершает вот этих негативных деяний. И добропорядочный человек – это тот, кто совершает прямо противоположные действия, позитивные действия. Вот нам нужно стремиться в своей жизни совершать добропорядочные, быть добропорядочным человеком. И говоря о 10 недобродетельных поступках, надо сказать, что все они приводят к страданиям, и вот даже с точки зрения мирских законов, вот, например, закона там, Российской Федерации, Республика Калмыкия, даже с точки зрения мирских законов, они приводят вот к различным негативным последствиям. Например, если человек украл или убил, он попадет в тюрьму. То есть это как бы нарушает вот те законы, которые есть у нас в нашем обществе, поэтому вот это надо все отбросить. На самом деле вот эти негативные поступки нам не нужны, они нам только вредят. 이게 존이 고마키난 지금이 안에 가서 미세난 지금이 적진람난 지금이지 아니 춤지니 근데라 지고 나는도 아니 디다 지금 가서 디치티 준토고 말이지 디치고가 반토고 말이지 셈이 지금이 셈도 고고요 말이지. И для нас очень важна практика нравственности. Вот практика нравственности, она и включает отказ от 10 недобродетельных поступков. Практика нравственности – это принятие в качестве основы этические принципы, принципы морали, когда вы сами себе как бы берете и пишете, с этого момента я не буду воровать, я не буду лгать, не буду прелюбодействовать, не буду там, совершать другие поступки. Вот это есть практика нравственности. 로 같이 로 몽보 응원라 이마치가 아니고 아니 아메리카가 미워라 종처 딜라니 센치라 록시아레지 록 로야 록 문도 추진이라 록문도
놈이 아닌 네 낭로라 아니 배 송강 빼먹고 그마 잡선 네 가르치니 이제 셈네 아니 배니 꾸마 그냥이 말이지 아니 네가 아니 삼모드메디 춤지고라 삼모당네 아니 데네 춤지고가 아니 데네 네 춤지고 지도고요 말이 셈그 땅네 아니 네 맞잖아 데라 용구요 그래서 Вот практика нравственности, она как принятие, это подобно принятию собственного кодекса чести, это как подобно принятию собственной конституции или собственного закона, когда вы сами себе как бы пишете и говорите, я не буду делать этого, я отказываюсь от этого, это подобно клятве, которую вы даете сами себе. И на самом деле никакие внешние, вот без этой внутренней дисциплины и самоконтроля, без этой нравственности невозможно справиться вот с теми проблемами, которые существуют в нашем обществе. Например, никакие внешние законы, они полностью не смогут контролировать ситуацию. Например, в Америке все говорят, о, хорошие законы, хорошая конституция, хорошо работают законы. Вот в Америке не было, однажды случилась ситуация, что не было света в течение часа или двух. И за это время произошло много грабежей в магазинах, то есть было много воровства и грабежей в магазинах. Вот эта ситуация говорит, что вот закон на внешнем уровне, конечно, он работает, но он не может как бы сдержать полностью эту ситуацию. Без внутреннего самоконтроля, без вот этих внутренних нравственных этических принципов мы не сможем вот как бы улучшить ситуацию в обществе. 데나데 치로가 춤지고는 단 지금이 안에 난가 셈게네 소소소소 라니게 안에 셈단 되고 안에 셈네네 삼로당가데 같이 뭐 차가도. То есть нам очень важно укротить свой собственный ум. Для этого нужны принципы, для этого нужен вот этот кодекс собственной чести, под ним понимается вот нравственность, нужен самоконтроль. И мы должны об этом много думать. Так он да, они 지연이 지당 안에 낭치 당도 요구 시식이 매진하는 게 아니 냠는 당도 게매 아니 요구 시식이 매. Я на самом деле не являюсь большим знатоком буддийского учения, у меня нет каких-то там таких реализаций, я не очень много знаю. 지난데 안에 가랑도 냠도가 아니 대랑에는 냠도가 아니 다마니 가서 낭치네 니 강시야데. Но сегодня я просто, так как собралось много людей, так как меня попросили, я просто хочу, быть может, как-то напомнить вам о каких-то основных моментах нашего буддийского учения. Вот это я вижу как задача, но у меня нет больших таких знаний и каких-то там особенных реализаций. 아주 인자밀랑데 미가 네 배지 미 가르나 거야미 미 부모 거야미 상마도 아니 아주 미 반도아 미 바치바 아주 잠빌랑라 아니 미 아니 다 동체 트치립시 하지 마토야 밀러 아니 트치립시 온디라치 마토 요아 마리 아니 디 아니 디 나로인데 상마 아니 아주 미 바치바 아주 김장치게 미인 삼사지라 아니 가랑도 아니 배지 가리치야나 아니 소소 아니 김장치게 미인 삼사 아니 데나치게 사무다. И мы должны воспринимать вот эту группу, которая здесь находится, как семью. Мы должны воспринимать весь мир, всех людей, которые живут, а их несколько миллиардов. Мы должны воспринимать как членов своей семьи. В конце концов, мы все люди, мы человеческие существа, и мы должны поддерживать друг друга. 침장 지금 미식이라 안지 나 차당 영나 지 자마시안도니 개인도 중앙에나 이 침장 지금 미 상마 고다 심지지기라 대나징은 가능도는 배지 가능도니 치라 요주당 매주 상마도 아니 지 지용거니 잠바지고 영지지고 로바지고 아니 땡아도니 다 가디 투나 여고리 마토아에나 아니 배지게 고라 삼시지고 고라 아니 동심냠지지고 대백같이 모리. Мы должны воспринимать всех людей как членов нашей настоящей человеческой семьи. И если семья настоящая, то когда кому-то из членов семьи плохо, то другие члены семьи стараются помочь, стараются поддержать этого человека. Вот так мы должны относиться к каждому, к любому человеку. Ну, у нас заканчивается время.
Сейчас мы прочитаем прибежище, откройте прибежище, то есть мы заново прочитаем тексты. По-моему, страница 24, 26. Sashi jun pakpe gendo tam jege ngada tenje tsawa dang gyupa chebe pende lama damba namla gyapsu chi o dela gyapsu chi o chela gyapsu chi o gendo la gyapsu chi o lama la gyapsu chi o sange la gyapsu chi o chela gyapsu chi o gendo la gyapsu chi o lama la gyapsu chi o sange la gyapsu chi o chela gyapsu chi o gendo la gyapsu chi o Kilgo hi sokorda cheba namla gyapsu chi peldo dama chujo mi suma ye shige chendan dem namla gyapsu chi o Sangye choda tsoge cho namla janchu bardo dagni gyapsu chi dagve jinso gibe sonamgi dola benje sangye drubar sho sangye choda tsoge cho namla janchu bardo dagni gyapsu chi dagve jinso gibe sonamgi dola benje sangye drubar sho sangye choda tsoge cho namla janchu bardo dagni gyapsu chi dagve jinso gibe sonamgi dola benje sangye drubar sho goncho sumla da gyapchi digba tamje so so sha dovi gela jera sangye janchu begi zung sangye choda tocho la janchu bardo da gyapchi ranchin doni rado chir janchu semne ge bargi janchu choge semne ke gene semje tamje da ge do doni janchu chojo ion che bargi dola benje sangye drubar yo Gomje tamje deva dan devi gyudan deva gyuje semje tamje dugnal dan dugnal gyudan deva gyuje semje tamje dugnal mebe deva dan me deva gyuje semje tamje nere chada nidan treve tanyola ne var gyurji semje grave deva jo gaba me ba ke me pa che ba me pa ta me pa omba me ba do me pa ta de do me do che me toba ne she she demba zobe sange Mranam ki damba de la chak telo Nyando shiva tsona kunshe nike neshe di ze kaidan Dola pemba jena lamshe nige jigden donjo ze pagan Gada yanda dembe dubna namba gunde na tso di soba Nyando jancho sembe tsoche singe kini yum de la chak telo Namse chi sabchen kyunchen kunga wa kundo sambo ese da kunye chola chak tselo Malyo semche kunge chi dode punje mise jodem ha Gona malyo yanda kengyurbi chomde konje nyende she suso Jida tamba tsamgi nil hanam ki ni tu sota Haye chunye dakbayi deshen dage kutruso Pege shuje metok damrir Deshe nide genba des Sange shindo migde pulvai Doko namda shinla jo varsho Idam guru ratna mandala kam niryata yami Gandel Habgima Gandel hage gonge togane Ravka shosa ponde jozenze Chege gyalba kunje losanda Seda cheva nende shesuso Dungi namka senje pede tenje Zulama gebge zumka chen Daglo dembe sonam shincho tu Temba geje kenga shuksu so Sheje konge jalva lotoi tu Kesa nave kenge lekshe sung Dagbe bengel hame zebe ku Tondo dembe donde la chatse Ion chodio natso me togdan Dichev dukbo nase di chaso Goshami chu choding yatso di Sodnam shinjo ke la chobabi Kanshi togme dune sakpai Lunga ige mige chige dan
geba domba sumge me tuncho, nini geba dagbo soso sha, nigme dunde mando dula zot, chegi pambe damjen do yonje, gombo gende laje zebala, daja samba tamge rango, jezu lama damba kenamgi, chegi kala kenje jojentik, chida tambe duje zimbala, sabge chege charba abdusot, dagi jine sakbe gevadi, tenda duwa gunla kambedan, keba jezu lopsan dabai, tembe nimbo rindo selje ju. Rimboche mamen dame tenshugla kade chembo gone jezunde kusun tu gingo jupse duzu migme zeve terche chenresi dimi kebe vambo jambiyan dudbo malu jomza tsamida ganchin kebe zugen zongapa losan dagvi shala solvande kundu gyalwa tsongape teche shenen gosu zebitu gilwan gambe lamsan jenile keche tsamya doba ma gyurchi janchu semjo rimboche mage vana ke gyurchi keba nyamba mebayan kone kondro belvara ju Kari rave korve shingam su pendan deva malu jumvene chinre zigvan tenzin gyatsoi shabde side bardu tengyurchi. Спасибо всем большое. На этом мы сегодня завершаем.